Нього прес-брифінгу перестрілка в Києві, що призвела до смерті двох співробітників міліції, одного з нападників, а також до поранення двох співробітників міліції і оператора АЗС Вок. До слова запрошується Антон Гаращенко, народний депутат фракція Народний фронт та Борислав Береза, народний депутат позафракційний. Прошу колеги. Мы с коллегами решили озвучить позицию, которая сейчас достаточно серьезно, позицию по проблеме, которая сейчас достаточно серьезно сотрясает украинское общество. Дело в том, что некоторые люди и некоторые СМИ пытаются даже не сказать, а переписывать ситуацию, которая есть. В данный момент мы видим, что преступление, банальное преступление, превращают в акт патриотических каких-то действий. Это неправильно. И я передаю еще слово своему коллеге, который скажет хронологию и опишет ситуацию. Значит, уважаемые представители средств массовой информации всех, кто нас смотрит сейчас через интернет, эта идея выйти сегодня у нас с Бориславом родилась спонтанно: когда мы встретились на заседании ну, из рабочих групп парламента, и были возмущены тем, как перевираются фактически события, которые происходили с 1 по 4 мая в городе Киеве. Я, как в прошлом совете министра внутренних дел и сотрудник комитета, Верховной Рады по вопросам правоохранительного обеспечения работы правоохранительных органов. Встречался с сотрудниками милиции, непосредственными участниками этих событий. Могу рассказать, что было на самом деле. 1 мая, около 12 часов ночи, блокпост на Проворском проспекте, на котором больше года назад погибло трое работников ГАИ, был расстрелян из лесу неизвестными. Неизвестные выпустили два автоматных рожка, по данному блокпосту, на котором находилось пятеро работников милиции, двое из которых я пригласил сегодня сюда, чтобы они рассказали свои впечатления, как ты чувствуешь себя, неся охрану на блокпосту в Киеве, когда по тебе стреляют очередями из лесу неизвестные лица. Эти неизвестные лица скрылись с места. Уже, к сожалению, на тот момент не было получено данных о том, на каком они передвигались транспорте, однако было ясно, что действует какая-то террористическая группа. Затем 4 числа в час 30 ночи на одной из заправок ВОХ, сейчас также на Бровском проспекте, двое неизвестных в масках подошли в территорию АЗС. На входе у заправки стоял один из операторов. Он поднял руку, в руку был сделан выстрел, поскольку, видимо, нападавшие решили, что этот, возможно, охранник будет какое-то оказывать сопротивление. Дальше этот человек спас свою жизнь, пола за машину и скрылся. Второй оператор АЗС остался цел невредим, его заставили отдать выручку, которая была всего лишь 800 гривен. На эту тему есть также много инсинуаций. На самом деле была сделана инкассация АЗС, это была половина второго ночи, и особенно много никто не заправлялся. Дальше, после того, что нападавшие, значит, забрав деньги, покинули территорию АЗС, операторы вызвали милицию, сообщили о том, что произошло на 102, был объявлен немедленно план «Перехват», и сами же операторы заметили, что нападавшие передвигались на «Фольксвагене Т5», это микроавтобус темно-синего цвета с номерами ПТН, ПНХ. Дальше по плану «Перехват» были подняты по тревоге все машины, которые находились в данной части Киева. Одна из патрульных машин увидела микроавтобус, соответствующий данным, данным которые были заявлены в розыске. Там находилось четверо сотрудников милиции. Они были на джипе значит, и, включив проблесковые маячки, начали делать все для того, чтобы остановить данный микроавтобус. Они нагнали микроавтобус, попытались его прижать к обочине. В это время открылось боковое стеклянное окошко в микроавтобусе, и оттуда практически в упор состояния 2-3 метра были расстреляны работники милиции. У них была выпущена автоматная очередь, двое из них погибли, один на месте, другой по пути в больницу, и двое были тяжело ранены. После чего другие патрульные машины нагнали уже данный микроавтобус, заставили его остановиться. Сами нападавшие. Начали перестрелку в одном из жилых домов, выбросили гранату, которая повредила частный легковой автомобиль рядышком. Дальше они попытались скрыться. При этом один из нападавших получил ранение в голову и скончался по пути в больницу. Значит, остальных нападавших вычислили оперативными методами. И на следующее утро, вернее, в это же утро, значит, они были заблокированы в той квартире, которую они снимали в Киеве. Был предложен, предложен ультиматум, и они сдались. Вот это та история, которая есть на самом деле. Все остальные инсинуации на тему того, что эти люди приехали в Киев мстить за братьев погибших на Майдане, что те работники милиции, которые погибли, были значит, активные работники Беркута, значит, выступавшие против Майдана, мы расцениваем никак иначе, как просто-напросто попытку отбелить нападавших, которые совершили ряд тяжких преступлений, за которые должны нести ответственность. Если мы здесь будем каждый высказывать свое мнение, что кого-то можно расстреливать только за то, что он был сотрудником милиции или в Беркуте, то мы никогда не построим цивилизованное правообщество. Любая смерть человека это трагедия. Любая смерть человека должна нести за собой ответственность. Я передаю слово Бориславу Березе, который непосредственно и заезжал на заправку в ОК, и который видел в эту ночь, что было с сотрудниками милиции на этой улице. Я могу сказать сразу, я сегодня, сегодня еще раз общался с представителями ВОГа, они подтверждают, действительно, ни у кого не было оружия, только единственная поправка, это был не оператор, это заправщик был, который подметал в этот момент двор, и у него не было никакого оружия, однако, когда он поднял руку, действительно получил сразу же пулю в руку. И еще несколько моментов. Операторы рассказывали, как эти люди говорили. Выклыкайте ментив, будем их вбывать и вас теж. Да, вот такие слова они говорили. А что сказать? Это нормально, так, так говорят обычным людям, гражданам Украины. Чем они лучше, чем те же самые преступники, которые на востоке Украины убивают других украинцев? Так сложилось, что в эту ночь некоторые, некоторые активисты были прямо там. Один из них лично накладывал жгут тяжелораненому милиционеру. Этот человек 7 месяцев был на передовой. Он был в Песках, в Карловке, он был на Саурмогиле, он сам воевал против днр -овцев. И сейчас он был в шоке, потому что в Киеве на лесном массиве никто не ожидал, что такое может произойти. Это, это мерзко. Сейчас рассказывать о том, что кто-то за кого-то мстил и пытаться выбелить это как патриотический акт мести, не было мести. Был такой же терроризм, какой мы видим от ДНРовцев и этих подонков из Донбасса. Ничем не лучше. И когда милиционеров, которые убили... Можно рассказать сейчас как, все, что угодно, но вы знаете, что у них дети? У одного трое, у другого двое. Кстати, у заправщика на станции, тоже ребенок был, могло быть на один труп больше. Использование гранат и рассказы о том, что они сидели, к ним пошли милиция и избивала, это сказка. Ничего больше. Было ограбление, была попытка пресечь его, а дальше была попытка уничтожить граждан Украины которые сделали, пыталась провести террористическая группа. Иначе это рассматривать нельзя. Мы с Антоном Геращенко не просто находимся в разных фракциях. Он представитель коалиции, я оппозиции. У нас очень разные точки зрения на многие вопросы. Но вопрос раскачивания украинского общества, вопрос у нас не стоит. У нас единая позиция. Никто не имеет права узурпировать и терроризировать украинское общество. Никто. Более того. Сейчас спрашивают, а что же с девочкой, которая в Винницкой области? Ее же не было на месте преступления. Давайте оставим эту возможность правоохранительным органам. Они расскажут, что происходило на самом деле. Значит, на сегодняшний день задержано четверо участников данной группы. Пятый участник погиб во время оказания вооруженного сопротивления сотрудников милиции. Одна из задержанных девушка действительно. Значит, по данному случаю возбуждены уголовные дела по статьям ⁇ Умышленное убийство, работников милиции, грабеж ⁇ по этим делам данные лица арестованы судом. Все судебные заседания, которые были по выдержке выбранию меры пресечения, были открытыми. И будет суд открытый. У этих людей предоставлены адвокаты. Они имеют полную возможность защищать себя. И любые следственные действия с ними проводятся в присутствии адвокатов. Поэтому их права защищены. Их статус на сегодняшний день. Они подозреваемые. И только суд примет решение о том, насколько они виновны и вернули ли вообще. У органов милиции и правопорядка сомнений в том, кто это совершил, нету изъято достаточно большое количество вещественных материальных доказательств, свидетельских показаний. Есть сотрудники АЗС ВОХ, один из которых был ранен, другой из которых испытал шок нападения вооруженных людей в масках. Я также пригласил двух сотрудников милиции, которые 1 мая находились на блокпосту и подверглись обстрелу. Хотел бы, чтобы ребята подошли, пару слов рассказали, Спасибо. как это было и что вы почувствовали, когда в мирном Киеве по вам стреляли. Представьтесь там коротко. Да. Мене звати Андрій, фамілія Петриченко. Ми, як е, обично, заступаємо як всі на блокпости там або з 8, з 8 ранку до 8 вечора, або з 8 вечора до 8 ранку. В, в той день заступили з 8 вечора. Не, робота була в, в звичному режимі до 12.00. Потім, перебуваючи на вулиці біля блокпоста, по нам е, випустили около 15-20 пуль. ...со сторони лісу через, ну, через дорогу. Я вам 58 гіль знайдена була в лісу, откуда стрілять, тому що ви на слух, може, не услышали. 58 пуль. Ну, вогонь відповідь ми не відкривали через те, що інтенсивний рух був по дорозі, і ще знаходились деякі перехожі, там є пере... ну, через дорогу переход люди ходили, тобто отак. От, от от. Зайняли оборону. В лес туда далеко не ходили, через то, что мы охраняем кроме, ну, блокпост и работников ДАИ. То есть могли там быть нападения с другой стороны. Чи... Ну, Вызвали оперативную группу, ну и все. Спасибо, ребята. Никто не имеет, я еще одну фразу считаю, никто не имеет права пытаться избежать законного наказания только потому, что он патриот. Патриоты так же, как и все мы, отвечают перед законом. Патриот ⁇ это состояние души. Но если мы хотим построить законное государство, правовое государство, то все и патриоты, и обычные граждане, которые могут не любить эту власть или не любить Украину, обязаны соблюдать законы государства. Я также хочу подтвердить, что мы стремимся построить цивилизованное европейское общество, основанное на уважении к закону, уважении к праву, уважении к жизни человека. И поэтому недопустимо, когда в средствах массовой информации, в социальных сетях размножаются версии, не имеющие под собой никакого основания, не имеющие никакого основания и опирания на факты. И в итоге общественное мнение изменяется до неузнаваемости. Люди должны сказать правду, и сегодня мы с Варьеславом Березой сделали шаг по этому пути. Спасибо за внимание. А я также добавлю, что органы пресс-службы МВД и Киевского городского управления готовят целый ряд видеоматериалов с информацией о допросах сотрудников, о допросах данных лиц, для того, чтобы общество не было сомнений, что это не лица, которые занимались, это обыкновенные грабители, разбойники, прикрывающиеся патриотическими словами. Спасибо за внимание. Дякую, дякую пане Переслав, пане Антоне. Колеги, чи є запитання до спікерів? Секунду. Будь ласка, представляйтесь. Антонин Амров, телеканал Украина. Подкажите, пожалуйста, насколько у нас больше сейчас в Киеве, в Киевской области стало людей из изброи, насколько больше стало злочинников и чьи есть методы борьбы с этим сейчас, как с этим планируют бороться? В первую очередь я прошу всех киевлян, всех гостей города нормально относиться, когда вам просят проверить вашу машину или проверить ваши документы. Потому что каждый день задерживаются люди, которые приезжают из зоны АТО и при этом привозят с собой те или иные боеприпасы или пистолеты. Есть люди, которые не имеют злых намерений, но которые забывают сдать это оружие или просто привыкли ходить с пистолетом в зоне АТО и решили, что им это нужно делать и в Киеве. Есть нормативно-правовые акты, которые определяют, как необходимо носить оружие работникам милиции или работникам армии, национальной гвардии, и никому не позволено на сегодняшний момент нарушать подобного рода правила. Когда мы примем цивилизованный закон о оружии и каждый сможет носить то оружие, которое он захочет, я скажу вам, это не будет панацеей от того, что произошло. Это не будет сразу панацеей, потому что для цивилизованных стран понадобились многие десятилетия, то и столетия, для того, чтобы люди, люди научились ценить свою жизнь и жизнь чужого человека. Что касается... Да, плюс вопрос культуры, воспитания. А что касается данной конкретной ситуации, то еще раз хочу сказать, что есть конкретные люди, которые совершили конкретное преступление и должны нести ответственность. И при этом нельзя делать из этого какие-то заключения, обобщающегося характера и так далее. Персонально должен каждый ответить за свои действия. Дякую. Еще запитание. Я просто хочу Валерія Ліга Бізнес-інформ. Хочу уточнити. Можливо, вам відомо. Просто ну на думку суспільства, люди, які планують теракти, а ви декілька разів згадали теракти, тероризм і так далі. Вони не грабують і ну заправки, і е, намагаються не звертати на себе зайву увагу. Тобто, чи було якесь, якщо це то есть, если было пояснение какое-то, если это террористы, то они еще им было грабовать за ну, давай, ты скажешь, я скажу можешь тоже. Момент, а с ну, с с я с могу с... сказать, я могу сказать следующее. Уже обнародована видеозапись допроса одного из граждан, Конечно, каждый может по ней судить и заявлять, что его там кто-то пытал и так далее. Хотя я вам скажу, что когда этих людей задержали, они были сами уже в шоке от произошедшего и от того, что произошло. Ведь, знаете, всего лишь одна считанная секунда было принято решение расстреливать сотрудников милиции. Один из них открыл окно и начал стрелять. Остальные, те, кто был в этой группе, получается, оказались заложниками действий данного человека. Сейчас устанавливается детально, кто конкретно открывал окно из микроавтобуса и стрелял, привел к гибели сотрудников милиции, кто стрелял сотрудника на заправочной но я хочу сказать следующее. Напомню вам, что метод действия террористов, когда у них нет денег, а просто у ребят не было денег физически, они потратили деньги на съем квартиры, на питание, у них не было много наличных денег. Они, они рассчитывали, дольше, да, они тире. рассчитывали остаться дольше, им нужны были наличные деньги. Другого метода, как так, получить их таким образом, еще с такой себе бандитской удалью, они не нашли. Еще раз хочу сказать, мы можем критиковать власть, но поддерживать преступников нельзя. Дякую, колеги. Чи є ще запитання, уточнення? Питань уточнень немає. Дякую вам, колеги. Брифінг завершено. Колеги, на цьому наш робочий день завершено.